В Казахстане на смену жаре пришли дожди с грозами. Даже в южных регионах наблюдается заметное понижение температуры. А все из-за влияния циклона. В ближайшие дни в большинстве областей страны ожидаются дожди. На севере и востоке местами сильные, с возможным выпадением града. Обладая небольшими скоростями в ближайшие дни, циклон будет сохранять свое влияние практически на всей территории Республики Казахстан. Пройдут дожди на северо-востоке республики, местами сильные дожди. В отдельных районах возможно выпадение града. Со 2 августа в тыл с циклона начнет смещаться северный антициклон, который принесет прекращение осадков и понижение температуры воздуха на севере страны в дневные часы до 15-20 градусов тепла.